Для меня Химки уникальны тем, что здесь вообще, в принципе, круг моих друзей. Здесь такие прекрасные люди, которые меня каждый день вдохновляют. Мне больше всего нравится гулять в парке Толстого. Наверное, потому что там, когда катаешься на колесе обозрения, очень красивый вид. Химки – это спортивный город. Мне здесь очень нравится. Нет шумных дорог. И также в Химках хорошая инфраструктура. И присутствует много различных парков и огромный химкинский лес. Только процветание. Чтобы у нас жители были счастливы. Чтобы у нас город был, понимаете, он становился только краше, богаче, лучше. Я всю жизнь в Химках прожил, и какого-то особо яркого воспоминания, мне кажется, я всю жизнь прожил, и в другом городе жить не хочу. Я люблю Химки просто так, потому что хороший город. Мы любим Химки!